Hyundai Accent. Замечательный автомобиль, который работает, который, в принципе, достаточно таки хорошо себя зарекомендовал, но есть куча дефектиков. Сейчас вот я об одном расскажу. Значит, стук под парбризом, небольшой такой, двойной, так, именно когда даешь газ или включаешь передачу и потихоньку идешь в натяг. Значит, что это за стук? А это стук, вот он. Значит, когда двигатель под натяг, он вибрирует вот так. И, соответственно, вибрирует вот этот шланг. И вот она, металлическая трубка, которая вот тут начинает вот так вот качаться. Вот эта металлическая трубка начинает вот тут вот стучать. Она стучит вот в этом вот хомуте, или же вот тут, вот она, под болтом. Вот тут, где закручен гайка, вот там. Значит, здесь устранено было каким образом? Вот чуть-чуть трубочку, подложили резинку вот сюда под нее, вон она резинка лежит, вот я ее качаю. И все, трубочка сюда отошла, подавила вот этот шланг, и все, вот этот стук прошел. А так искали долго и нудно, где же она стучала. А стучала, вот банальный пример. Двигатель под натяг, вибрирует туда-сюда, и вот этот стучок, вот такой вот стучок был под парбризом. Кто бы мог догадаться, что эта трубочка может так калашматить противно. А искали и поддон снимали, ну, защиту картера, под парбриз лазили. А вот он, вот этот вот стучок, вот эта трубочка всего лишь, казалось бы. Вот так вот. И еще вот надо найти течь. Вот где течет в ноги пассажира. Вот это я пока не знаю. Уже все изолировал, но я подозреваю, что из-под этой клипсы. Потому что или вот тут где-то протекает. Потому что вот из-под этой клипсы, когда вода попадает сюда, она четко попадает в печку. Вот это все в печку не попадает, вот эти вот жалюзи. А вот тут именно попадает. Или же вот тут где-то протекает, или вот под этой клипсой. И четко эта клипса стоит прямо над печкой. Прямо если капли отсюда будет идти, они будут прямо в печку попадать. И он будет капать в ноги пассажира.